туманов вообще не существует для жительниц Мурада, потому что это именно они раскрашивают дома в яркие краски. Так как на лагуне часто бывают здесь туманы, поэтому, чтобы мужья, возвращаясь с путины, могли издалека заметить трудом, скрашивают их жены в яркие краски. А некоторые шутят, что когда свободное от ловли в рыбное время жены, то есть мужья, заходят в один бар, купить стаканчик графа, это виноградная водка, потом в другой бар. И так, пройдя несколько баров, и, естественно, дойдя до определенного состояния, они хотя бы нашли свой дом по цвету. Так что мы должны с вами вот сейчас под мостом свободы пройти. По нему мы с вами ехали, и сейчас под ним пытаемся проскочить. Вот. Притык. Добре. Ну, это не хватит.